Почтеннейшие дамы и господа, здравствуйте. Никитин Иван Савич. Лысый с белой бородою дедушка сидит. Чашка с хлебом и водою перед ним стоит. Бел, как лунь, на лбу морщины, с испитым лицом. Много видел он кручины на веку своем. Все прошло, пропала сила, притупился взгляд. Смерть в могилу уложила деток и внучат. С ним в избушке закоптелой кот один живет. Старый он и спит день целый, с печки не спрыгнет. Старику немного надо лапки сплесть да сбыть. Вот и сыт его отрада в Божий храм ходить. К стенке около порога станет там, кряхтя, и за скорби славит Бога Божие дитя. Рад он жить, не прочь в могилу, в темный уголок. Где ты черпал эту силу, бедный мужичок? Спасибо.